Дорогие друзья, Выпускай. мыльная опера трехдневная, под названием Вернется или Не вернется на Винске закончилась полной фиаском. Несмотря на то, что ней принимали участие, выше должна солиться государство. Я вернулся. Из От Днепра. Я вернулся из-за рубежа. Откуда? А где вы были? Какая вам разница? Но вы не знаете, что из, из Днепра, так? Нет, не из Днепра. А я просто вот из Доподаня еще до занятия? с вас. Смотрите, смотрите, несмотря на все психологическое давление, которое у меня оказывается. У меня крепкий нерв, могу сказать. Я на, эти, на это давление не поддамся и никому не дам повода, злорадствовать и делать всяческого рода спекуляции по э, моему вопросу. В день рассмотрения моего вопроса в Верховной Раде я буду находиться в сессионном зале. Могу вас заверить. Вот я обещал, что я вернусь, я вернулся. В, Зай, это, в, вас этот вас день, в этот день я буду находиться в зале в сессионном. И голосовать за это постановление. На ближайшем часу не пока Ну, пока у меня планов нет. Если на следующей неделе будет все, этот вопрос будет рассматриваться на следующей неделе, я буду находиться в Украине. И будете голосовать? Если я куда-то буду выезжать, я буду вас об этом уведомлять. Скажите, пожалуйста, по поводу голосования вашей фракции. Вы уже разговаривали? Вы... Я еще не разговаривал. Ты а... мне задаешь раз, второй раз стоит вопрос, я тебе в э, прошлый хорошая раз ответил. Память. Да, у меня хорошая память. А будете просить я могу сказать фракции? одно. Я могу сказать одно. Это дело сф... полностью сфабриковано, основано на лжи и является политически мотивированным. Это не что иное, как давление на оппозицию. Власть открыла репрессии против оппозиции, потому что нас боятся. Таким образом, хотят нам закрыть рот. Но это тоже не получится. Рост закрыть нам не получится. Мы будем говорить про провалы власти, какие есть. Про катастрофы везде. катастрофа внешней политике, катастрофы в экономике, катастрофа с тарифами. Еще скандал все декларациями сюда добавился. Что им делать? Надо только создавать такие вот мыльные оперы, мыльные спектакли, вот эти политические шоу. Вот Вадим, и все. Вадим Владиславович, а вы не верите в то, что вас могут задержать? Смотрите, я уже верю во все, что может произойти в нашей стране. Любой беспредел, который возможен в стороны власти, может произойти. Вы не боитесь, вот это, вы, вы почитайте текст этого представления о Раду. Вот ну, это же просто роман Достоевского «Преступление и наказание». Понимаете? А если будет угроза задержания вас, вы уйдете? Я никуда не уеду. При любом, при любых обстоятельствах я буду находиться в Украине. Я даю вам слово. Скажите, а вы там подали... Я не боюсь этого преследования. Это, это политическое преследование. Оно когда закончится. Ложь не бывает долгой. Лжи короткие ноги. В этом подании, что вас больше всего возмущает? Вас я обвиняет, его еще не считал. Я еще его не считал, потому что официально это представление я еще не получил. Руководство Верховной Рады, когда получил это представление из Генеральной прокуратуры, расписывая его на регламентный комитет, должно и меня уведомить официально, а не со страниц в Фейсбуке. Понимаете? Официально я еще его не получал что вы финансируете... Когда, церковь... Послушайте, э, господа, когда я его прочитаю, я дам все абсолютно комментарии по поводу этого представления. Будете... Но я уверен в том, что это представление точно так же основано на лжи, как и все дело. Вы будете просить фракцию, чтобы не за снятие Смотрите, я буду обращаться к своей фракции с тем, чтобы они проголосовали за это постановление. Я хочу добиться правды и справедливости в этом деле. У меня есть я другие поняла. дела, господа? Я поняла.